Здравствуйте. Здравствуйте. Вы не из России, наверное? Ну, прожил там 30 лет. Понял. Флажок увидел, просто остановился. Рад вас встретить тогда. Классная футболка, тоже нравится фирма эта, рабочая такая, бронявая. Это одежда для рабочих. Да, да, да. Вот у меня тут половину вещей как раз вот, где-то дыр дырку, даже сложно. Сделать где-то футболки. Рад вас встретить, тогда. Хорошего вечера вам. Чем вы тут общаетесь? С россиянами о войне, о нападении Москвы на Украину. Кто виноват, так думаете? Кто То, кто напал, очевидно. Вы так думаете? А вы думаете, что виноват тот, на кого напали? Много, много причин есть. У преступления много причин, только судью они не интересуют, и жертвы они не сильно интересны. Если знаете, причинами было преступление жертвы, тогда жертву надо судить как преступника. Если что-то преступнику показалось, почудилось, захотелось, это его сугубо личные проблемы. Знаете, мы привыкли жить в этом мире по правилам, которые сами устанавливаем. Согласен. Но есть э, правила, знаете, э, для того и существует, что можно было их изменять от конкретные условия, потому что иногда эти правила могут завести э, к конфронтации между собой, между между двумя правилами может быть конфликты. А вот я думаю, что а Украина, видите, а, как вам сказать, если взять так глубоко посмотреть, да, вот скажем, есть территория да, Польши, да, она менялась туда-сюда немножко, да. Последние годы она закрепилась, и, и также территория Германии, Англии там. Территория Украины, такая в внешнем виде, которая была 10 лет назад, она все равно в формировалась она такой никогда раньше бы не была да вы же вы же сами со согласитесь что раньше она не была такой я вот раньше тоже Нет. не такой был когда-то был поменьше был момент где трошка больше веса где меньше да меняется да Украина, понимаете то есть она была до до Российской империи в таком-то размере с Российской империи в таком-то потом в Советском Союзе в другом размере да и э, Каждый вносил свою долю в, в, эти, в эти границы, да, и поэтому, если, скажем, есть территория старых государств, как Армения, Грузия, да, они там столетиями уже, тысячелетиями, да, они уже в одних границах находятся, то можно сказать, что э, люди знают, э, как бы, знаете, как бы, знаете, вот, отстаивают, да, свои границы и все. А вот, Россия, она говорит, а вот знаете, а вы были такой маленькой, а мы вас такой сделали большой. Поэтому это, это вы как бы, они как бы русские не, не всерьез относятся к вашим границам абсолютно, потому что они их как бы соучастники их формирования. Поэтому еще ваша страна находится в таком положении. Как буферная зона между Западом. А в, какой, а в какой вы стране сейчас живете? Далеко, на Западе. Ну, какая именно? Ну, страна, это же mm -hmm. не район, не улица. Соединенные Штаты. В Соединенных Штатах? Да, Все, да. то я так и пол, что вы кархарт носите. Вот я просто, чтобы понимать, сколько налогов платите? Ну, тоже ж процент. Если назовете. Просто интересно, какие там есть способы налогообложения. Это зависит от того, как вы работаете. На, на себя, на Да, да. Вот вы можете компанию. не говорить, как, как работаете, а сколько процентов от вас идет? Вы знаете, таксу у нас считают в марте. Таксу считают. Сколько там платят, мне интересно. интересно. Вы не знаете, сколько вы налогов платите? Ну, от 8 и, и выше. Процентов? Да. Неплохо, неплохо, неплохо. Вот, неплохо. Это да, это неплохо. Вот. Ну, тут э, дело в том, что нам платятся налоги, помимо того, э, когда, когда делаешь покупки, налоги всегда, в цену входит налог сверху. Не, просто вы когда сказали, что вы не в России, что вы там прожили, но сейчас не в России, я вам поблагодарил. А сейчас стало интересно, за какую именно сумму, за какое количество мертвых россиянщиков я вас поблагодарил. То это хорошая сумма, это много россиян появилось на ваше спонсорство и НАТО, и поддержки Украины в этой войне. Вот, просто стало интересно, чтобы мы как бы говорили и на фоне помнили, <popular> что вы спонсируете... Россиян. Ваш личный комфорт в Америке вам важнее, чем, скажем, судьба ваших соотечественников. Понимаю. Это довольно таки по российски даже по-русски. Не по-русски от слова Русь, а по-русски от слова русский. Вот это уже я два скажу, разных что понятия. Я, что, что я я родом в Черновицкой области. Ага. Ну без проблем. Главное, что вы поддерживаете сейчас. Россиян. То, что вы родились в Черновцах, вот видите, вас я, Украина не выдержала, я не на, я не на вас под и вы полетели, аж так выплюнула вас в Черновецкая область, что вы э, полетели в Штаты. У меня тоже родители из Черновецкой области, садгара, кстати, бабушка в Черновцах не, я... жила. Там мне пофигу, честно, можете даже не начинать. Я же хочу понимать, да. сколько сколько на ваши деньги у... россиян. Много. Это чудесно. Вот слушаю вас дальше там про то, как -то, вот эту как отношение Киевской Руси относится к современному международному юридическому дискурсу. Продолжайте, не, не это, не сдерживайтесь. Кстати, же, футболочка Нет. Кархарт не дешевая тоже, а там 20 откололось, да? Пэм! Это с карманщиком долларов 50, долларов 50. Пятнашечка долларов полетела. Нет. Кайф, кайф, кайф. Нет, вы не знаете цены. Она стоит всего на 16 долларов, эта футболка. 16. Ну, немножко меньше полетело. Вот Нет, полтора, ну, полтора ну, русских. У одного нога В Три раза меньше. Видите, вы цены не знаете. Не, я цены знаю. Где? Я цены знаю. Да, поэтому, я, если бы мне написано было, что на вашу на ваши таксы мы будем брать этих людей, я бы не, не покупал бы ничего этого. Поэтому я тут сижу, чтобы вам сообщить. Если вы, вы не можете построить простую логическую цепочку, вот одно звенье, да, вы просто купили в Штатах футболочку и работаете 30 лет в Штатах на НАТО. Сколько, наверное, нескольких две бронемашины натовских на ваши деньги куплено. И эта машина вот так просто в мясо этих глупых вообще маковитов. Класс, класс, я же говорю. А правильно, вы сэкономили на футболочке, да, чтобы где-то более, более эффективно эти деньги использовать. Правильно, правильно, почему нет? Так а что вы не рассказываете? Что там Киевская Русь, что там Украина была маленькая, большая? Вот маленькая Украина, которая менялась, вот как сердце пульсировало, да? Вот теперь маленькая Украина убивает большую Россию. Вот этот стадо рабов, которое без поводыря ничего не может, оббивает зубы от ма об маленькую вот эту пульсирующую как сердце Украины. Вот. А вы как кровь гоните нам в сердце, чтобы больше убивать россиян. Поэтому я вам благодарен. Я бы вам как бы, может, а а как там россияне было, любят? Спасибо. А вы считаете, нельзя было обойтись без без войны? Я считаю ли я можно ли обойтись без войны? Да. Ой. Зачем, столько, зачем столько полегло украинских ребят? Зачем для, для что? Ну как, Украина на Россию пошла, чтобы захватить? А, подождите, все нет, наоборот, нет, Россия давайте, пошла давайте, на Украину. Давайте без сарказма, вы взрослый человек. Давайте сказать, зачем украинские ребята полегли на этой войне? Так, зачем? Э, защи, за, защищая свою землю, как мои деды. Вот, ну, мы... Знаете, я, я смотрю для, для того, чтобы через три года войны Через три года войны, да? А можно тогда... секундочку? Мне неинтересно. Не Мы поняли, что вы контора, чтобы далее понимать, кто вы. На вас я на ухо вот так вот, на ногу, на палец, как на там ленточку повесил. Контора. Вот я теперь по вашим ногам, потому что вы всегда вперед ногами выходите. Я на ленточке буду видеть контора. Первое. Второе. Узнали, что 10% от ваших денег и 20% НДС -а летит на убийство россиян. О чем еще говорить? Расскажите следующему вот эти истории. Я их уже так наслушался. Подождите, подождите, подождите. Да я не могу, не могу подождать. Давайте. Не могу подождать. Не могу подождать. Почему столько украинских ребят? Я ушло? не знаю. Пока. Здравствуйте. Что? Здравствуйте, говорю. Здравствуйте. О чем общаетесь? Сижу гуляю. За зачем автомат в кадр поставили? Это страйкбольный. Ну зачем, я понимаю. Так вот там стоит и стал, что, что ему мешает что ли? Там? Ну это же автомат. Только это строить Ну, все, что в кадр попадает, оно, скажем так, дает какие-то признаки, по которым да. можно вас оценить. Встречают по одежке. У меня вот, смотри, ком кому-то э, роутер стоит, и бутылки разбросаны. Это тоже обо мне что-то говорит? Да. Ш о чем? что роутер на полу стоит, бутылки валяются, и стоит автомат. Ну, стоит и что дальше получается. Окей. О чем, о чем поговорить желаете? Да, мне все равно. Все равно. А вы из какого как? государства, царства? Царство? Да. Россия. Точно царство. А как относитесь к нападению Московии на Украину? Московия? о, как мы заговорили. Что угу. еще скажешь? Да я же вопрос задал. Сейчас твоя очередь говорить. А почему Московия, мне интересно? Потому что э, россияне настолько глупы... Что думают, что маркерное название их государства и, и, относит их каким-то образом к Руси. То есть Россия это у нас перевод с греческого слова Русь. И россияне говорят: ну, мы же одни братья, потому что мы Россия, а вот тут была Русь, и поэтому мы пойдем вас захватывать. В диалогах путаются, в границах путаются. Э в войне путаются. Вот чтобы не путались, будем называть по-старому, чтобы не перепутать. Московия, которая к Руси отношения никого не имеет, кроме названия. Для удобства, для удобства, просто для удобства, чтобы тебе было удобнее. Что есть Московия, есть Украина. Здравствуйте. Здравствуйте. Здорово. О чем общаетесь, а общаетесь сегодня? А в чем общаюсь? Да, не знаю. Mm -hmm. знаю. Yeah. Со всеми по-разному. Как пойдет? С украинцами, с украинцами о, чем? о чем? С украинцами? О чем можно с ними общаться? Даже не представляю. Например, о нападении Нападение. Российской Федерации на, на, Украину. на Украину. Да ладно. Вы осуждаете или оправдываете? или оправдываете? Конечно, оправдываю. Вот смотри, Смотрю. Если, Смотрю, вот собака, да, на цепи. Если ее постоянно тыкать палкой в глаз, тыкать, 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 собака отв отвязалась от цепи и откусила ногу, ну или две. Мне вот нравится, что вы считаете, что Россия это собака на цепи. В принципе, правда. Только она не отвязалась. Потому что она с собакой отвязаться не может, это же очевидно. Пока ее не отвяжут, будет сидеть на приколе. На приколе. Mm -hmm. Что ты пишешь вообще? Сам-то понял хоть? Да. Ну, на приколе в плане, как прикололи. Не, не на приколе в плане. Не, не, я не тяну прикол, не на приколе, я имею в виду вот прикололи, на приколе. На приколе. Кто может посадить россию на цепь скажи -ка. так она же сидела привязанная мы ее тыкали палкой в глаз кто блядь, привяжет я тебе образно сказала тыкань. ну ту, образно россия собака на цепи а мы ее тыкаем палкой в глаз. Okay, в глаз ну вот дотыкались надо. и теперь без ног остались дотыкались кто без ног ваши СВОшники, СВОшники? и без головы блядь. вот так Та да вроде нет. А да вроде нет. А почему орешникам не стрельните по центрам принятия решений? Ну, там была договоренность. С кем? С кем? Зелебобы с Путиным. Какая? Какая? Ш... Что? Что он его не тронет. Что он его не тронет? Не тронет? А почему он его не тронет? Он же ну, пошел. Иначе. Помните, он говорит, люди Украины. Помните, Путин говорит: Люди Украины, давайте с нами договариваться. Ваш наркоманский преступный режим вас погубит. Помните? И ну, он говорит: не, мы Зеленского не трогаем. Лупим по школам, по домам, по 700 шахедов за ночь. Зеленского не трогаем. не трогаем. О, уже 700 стало. Было и тысяча. Была и тысяча. О. Так, а куда, так вы э, стреляете? куда вы стреляете? Если по Зеленскому нельзя стрелять, а он у нас голова, он у нас принимает решение. А куда вы тогда стреляете? Мы стреляем, что тупой что ли? Куда, куда? Куда, куда? По военным целям. В Киеве. В Киеве. 700 шахедами. шахедами. Везде. Ага. И какие у них? Что по телеку сказали? Хоть телеку одну сказали. Хоть одну назовите. Да дохера там блин, до я хера. До Дохера помножено на дохера, понимаю. Я понимаю. Вот, ну это да. вот это конкретика в цифрах. В, цифрах. в цифрах. Аналитика в цифрах. До хрена в степени до хрена. То, что мне не интересно, я не запоминаю. Ага, а, мне... ага а что вы запоминаете? То, что мне интересно, то и запоминаю. Когда День России, знаете? Когда день России, знаете? Знаю. Когда? Когда? 12 июня. А что означает? А почему приурочено? Не, не знаю к чему, просто дата, Неинтересно Не интересно было. Что интересно? Это была дата, дата. Попытки отвязать вот эту вот собаку. Вот это и была попытка отвязать эту собаку, но вы не справились. Собака привязана у нас очень сильно уже психологически. Она давно отвязана, но ей нравится находиться. В этом рабстві. Чому? Тому що бути рабом дуже легко, безвідповідально. За тебе вирішили, тебе направили, тебе похвалили, тебе посварили. Навіть якщо живеш, ти важко, ти ні за що не нешесеш відповідальність. Тому ці раби давно могли б відв'язаними кудись побігти. Але їм подобається бути рабами, тому це ментальний цей ціпок, цей ланцюг. Uh, цей ланцюг і цей ціпок, яким їх поганяють, він в них в голові, Друзі так це ну, класика, но я ж не знаю, ми вже з вами всі теми розрасходували. Ну да, да. Можемо про ЦОЯ поговорити. Про Cloje поговорити. Ні, я, я хотів би спросить: твій прогноз насчет п'ятниці: що там Трамп як поділять Україну? Uh, так як? Uh, по, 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 по річці либіть, вот так возьмуть річці либіть і поділять. Ты думаешь? Ну да. Ну а как? Это Под Днепру, что ли? Не, полыбить, лыбить, речка лыбить. Да лыбить, я там знаю, что это за лыбить у тебя там ну, это кто тебя Днепро. В... Кто тебя виноват, что ты не знаешь? Лыбить. Это, это Поднепру, тогда Днепро еще не, не дошли, не, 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 это Либидь. только в Херсонской области. Вот на подъезде к киевскому вокзалу там она как раз проходит, по ней вот. Э, вот... Ну, Днепро, да, Днепро. Нет, это просто. не Днепро, Лыбить. Да, там одна только речка. Вы в слове лыбить делаете слишком много ошибок. А не лебедь, лебедь он и есть лебедь. Ну, какие лыбить. Лыбить это имя. это имя. Лейбедь. Не не лебедь, а лебедь. Це імя. А, я думал, честь лебедь. Я думал, там людей много было на речке. Лебедь. Ну, Я ну, уже, то, я то, уже жалею, что скажи... я я, я, я тебя исправил. Да. С лебедями это прикольно. Да, вот с лебедями оно лучше. А бы какой бывает. твой прогноз? Лебеди, речка, это все. Ты, да, я думаю, ты специалист, я, я вижу думаю, по геополитике, расскажи, пожалуйста. Ну, естественно, Донецкую область придется отдать, Луганскую мы и так забрали, Донецкую придется отдать, вот эти остатки славянск краматорск Дружковка, нам канал нужен, воду надо нам делать, короче. А вот извиняюсь, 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 извиняюсь. То есть вы считаете, что вот так Трамп будет сидеть с Путиным и так Дружковка, это сюда, это нам нужна вода, вот ну, так. я же говорю, селам, будут, будут поселом, по а по алфавиту а да, да. села по алфавиту будут, скажем так, проходить. Нет, там там без алфавита, там э, Луганская вам, Донецкая вам, Херсонская, Запорожская, тут вопрос. Там же ж, Трамп, он же ж выкупил эти все ваши земельные ресурсы. Он говорит, вы дальше не ходите, потому что я тут буду копать. Ага. Вернее, вы сами будете копать за тарелку супа. И американцам отдавать, и будете еще радоваться, чтобы вас хозяин похвалил. Так запорожские вот. ресурсы в Америку пойдут, получается? Да, да. да. Получается, То есть Росси да. Россия имеет контроль, может добывать эти ресурсы, но она их отдает Америке? Или совместно, наверное, совместно А теперь, А теперь главный вопрос, внимание, очень важно. Если Россия такая сильная, она может достичь всего, зачем ей отдавать ресурсы, что-то там отдавать Америке, если она просто может взять все? И Лыбить, и Днепро. Ну, да, Трамп проглотите. Просит, Трамп, Трамп просит, ну, говорит, я уже... Ну, а, вы отказать как бы. не можете, отказать Трампу по ну да, он говорит, может. давай по-хорошему договоримся. Главному ге геополитическому поделим. врагу. Поделим, поделим. Уже ж разговор был, что будем вместе добывать. Ну то есть вы своего там кошелька отдаете, со своего кошелька Америке отдаете, хотя можете не отдавать, не, там, потому там что будет Трамп попросил. Нурс. Там возможно 50 на 50, вот при добыче 50 на так 50. Так это сто 100% вот. ваше, это же ваше 100%. Зачем 50 Америке отдавать? Нет, нет, нету технологии на разработку. У Америки технологии, то... а у нас... А Серьезно? У нас все там человеческие ресурсы. То есть в России? Конечно. В нефтегазовой Америка стране умеет... нету технологий. А Америка все, добывает литий, литий надо добывать, потом там стронций, цезий, там всякие вот такие редкоземельные металлы. Да. А у вас технологий нету, что ж такое? Получается, ну, ну, подождите, и такое, подождите, ну, а что... подождите. Тогда вы вынуждены это делать, да? Получается, вы вынуждены. Без Америки вы их не, добуд не добудете. То есть вы вынуждены? Да, может, когда-то и добудем. Нет, когда-то добудем, если мы можем перекупить когда? умы, и тогда добудем. А что мне перекупить пе умы? А перекупить технологии. умы? Или, или украсть технологии. А у вас технологии умов да нету? Это. В России нет умов. Что ж такое? А что они, они в Америке они в 90 -х, делают? в 90-х, когда был кризис, умы поехали в Америку как раз. А теперь их нужно возвращать. То есть ты считаешь, что ум, который додумался свалить с России в Америку, а что с этим умом должно произойти? Это какая деменция должна быть, чтобы этот ум с Америки, который еще в 90-е годы понял, свалил. Он сейчас с Америки поедет в Россию вам создавать технологию по добыче ресурсов. Понятно, да. В этих умах, в этих умах только денежные средства. Чем, кто больше предложит, он туда и поедет. А вы больше, чем Америка предложите? Ну, конечно. А что Америка не может перебить? У них экономика в, сейчас скажу... У Знаете, них экономика сколько? в жопе, у них же там триллионы долга. Так и у вас долг тоже. Только Нет. теперь он в, в этих в китайских бумажках. Не-не-не-не-не. В, в России там долгов, там фиг да нифига. Фиг да нифиг. Ну, фиг да нифига, перед Китаем э, фига и, и фиг. Ну ладно, ладно. Я говорю, разберутся с Херсонской Запорожской, может, будет делюга 50. А, а откуда Россия знает, что Запорожские, Запорожье хочет в Россию? Там же не было референдума. Был в Запорожье, был референдум. Не был в Запорожье референдум. Был, был, был. Не было. В Запорожской области был. А в Запорожье, в Запорожье. А, Запорожье остается в Украине. Не там, там, там не нужно. Большую З... часть, большую часть людей, большая часть проголосовали. И все. Не, Запорожье, город Запорожье, областной город Запорожье. Не надо, не надо, там по сельской местности больше народа. То есть Запорожье остается в Украине? Не, не. Так а почему она переходит, если люди не, там, может, не хотят в Россию? Хотят. Запорожские люди хотят, они... Запорожская прос... область, но не Запорожье. Их же спросили. Запорожская область, но не Запорожье. Запорожье не голосовало. Запорожье под контролем Украины, они не могли голосовать. Не-не-не, э, Запорожье... А подскажите вопрос, чем великий Цой? Вот у вас чашка с соем, чем великий Цой? Ну, творчеством, конечно. Каким? Ну как, как... Ну, какую-то цитатку великую, какую-то гл... глубокомысленную цитатку. Как, как музыкант, как поэт. Так я понимаю, на, вот э, фразочку какую-то, вот даже своими словами гениальную фразочку все, Цоя. Все все фразы в него гениальные и глубокомысленные. Вот давайте про про огурцы и про брезентовое поле. Это о чем? Это о чем? Да. Ну в том, что он хотел там, эм, наверное, покрыть крышу. Понял. До новых встреч, О. до свидания. Здравствуйте. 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 О чем, общаете а чем сегодня? общаетесь сегодня? Ну, знакомлюсь, откуда вы? Место Киев, Украина. Место Киев, Украина. А, замечательный русский город. Привет вам со Святой Руси, город Сергиев э, Посад. Сергиев Посад, это там, и, где в марш в 2013 году. году. А у вас только с этим ассоциируется? Асоции... <свеч> <свеч> не с Лаврой, да, не с Сергеем Радонежским, а с каким-то... Вы не так понимаете сатанинский марш? Вы думаете, там ваши что ли живут? Нет, нет, мы всех разогнали уже давно. Разогнали, кого-то посадили? Ложь, ложь, ложь. У нас это, знаете, ложь. Обычно, что такие марши организовывают, они долго на свободе не ходят. Ну вы же лжете, там никто не арестован. Почему? Докажите. Неоднократно Белов к вам, по-моему, в Украину светил. Все довесты наши, они свиндили это. Туда, на окраину. Не, ну в, вода водой, но по факту уже верить вам на слова я не могу. Я поэтому выводы, надо что доказать как это. Как только я говорю Сергеев Посад, вы сразу своих вспоминаете. У вас там фашистские марши. Нет, нет, успокойтесь. Не, у вас там фашистские марши. Да, марши. Да, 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 да. да, да. да. В тринадцатом году. Вместе вы думаете, будем вместе с, с факелами ходить? Нет, а нет, питается? это ваши фашисты. Это ваши христо. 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 А ваши православные христо. сатанистские зекураты, они христо. меня не особо интересуют. К православию отношения зикурат, никакого Чижине, не имеет. Там это, кстати, создатель Украины лежит. А какой э, этот, как он называется? Главный постулат Христа. Вообще не знаю, вы чего такое говорите. А вы же у нас тут за а православную, православную Святая Русь. А вы сами-то верующий? Я? Так я ж про Русь да, Святую да, и про Зекураты ваши сатанинские не рассуждаю. простой, Вы верующий? верующий. Верующий. Можете мне символ веры сказать? А вы, вы даже не спросили вообще, какой веры? А знаешь, у католиков и православных одинаковые. Так я может вообще мусульманин. А может, да? Буддист как бы не... Да, я говорю, буддист тут не получится притянуть, а вот мусульманство может. Так я не говорил, что мусульманин вы спросили а вы, верующий скажите, ли вы я человек, верующий вы? если бы вы спросили воцерквлен ли я к какой конфессии себя отношу вопрос бы был более корректный. Когда вы говорите верующий верующий это тот кто осуществляет процесс веры. Причем во что вы не уточнили? Ну я сказал, что верующий имею в виду какую-то более высшую субстанцию, которая может быть за пределами моего понимания. Очень глупо отрицать или даже пытаться дискутировать о том, что есть за пределами понимания. Далее про Святую Русь мы говорить не будем, потому что вы не знаете главного постулата Христа, на основе которого строится любое христианство, в том числе и православное, в том числе и московского патриархата. Про Святую Русь закрыли. Нет, Святая Русь это кто, что находилась на территории Украины? А вы, Россия. Просто взяли название. Я вам напомню, что Русь это самое большое европейское древнее государство от Балтики. Только вы к этому не относитесь. А где вы это прочитали? Скажите, пожалуйста, в Киев Русь откуда пришла? Ниоткуда. Как это? так это. Новгород и Ладога неподтвержденными подтвержденными археологическими исследованиями и изысканиями. Не подтвержденно. Поэтому можно сказать, что хочешь, надо подтвердить это. Откуда пришла в Киев? Не откуда, я только что сказал. Только что сказал. Русь откуда пришла? Если бы вы спросили православие, откуда пришло, можно было поговорить про Византию. А если вы говорите, Русь откуда пришла, как Русь откуда-то могла прийти на Русь? Ну, как же ж сложно вам, я сложно понимаю. Вам. Скажите, пожалуйста, откуда Русь пришла в Киев? Все, вопрос простой. Как Русь могла как прийти в Русь? Я не понимаю. Я не понимаю. Значит, со времен... Э, там, с какого времени у нас Киев? Там? Я не помню, чтобы я вам вопрос задавал. Подождите, я вам вопрос задаю. С, э, у нас... Я уточняю, как Русь может прийти в Русь. Киева, Русь. С каких времен? Во-первых, что вы называете Русью? Русью? Я понял, ты попался. Попался, вот сижу, никуда не могу деться. Я же, же сольюсь и все, скажут, что слился, поэтому попался, сижу. Вот, так что? Русь, что термин Русь означает? Что означает термин Русь? Перелесну, хочешь То есть ты не вывозишь, перелесни. Ну конечно, такой умный человек сидит тут. А можешь дать характеристики русского? Я смотрю, ты серьезный парень. А можешь дать характеристику русского? Чисто на свой взгляд. Чисто. Тут нечего бодаться. Твоя субъективная а вот, э, точка э, с какой зрения. С точки зрения метафизической, поэтической, генетической. С какой точки зрения это? Ну, характеристики, а по, характеристики по, которым по которым можно отличить. Мы русские. Это Новый Иерусалим. Отсюда неустанно бичуемые Богом. Наш сапог свят. Наши сердца заброшены в самой дальней сферы быть с нами, пусть в нищете, пусть в гонениях, это высшее избранничество. Но не дай бог вам открыть кривые рды на богоносный народ. Воздастся всем сполна. А Дугин. Вопрос, еще раз повторю, характеристики, как определить русского. Вот я с Дугином, с Дугином захожу в помещение и говорю, Дугин, смотри, 40 человек, кто из них русский? И Дугин говорит, русский это то, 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 слушаю тебя. Типи, покрытой бренной пылью, сидел и плакал человек. А мимо шел творец вселенной, остановившись он из Я дослушаю. Я, Я дослушаю, Я дослушаю... Я в другой людей. раз, Я хорошо? Слов заветных хорошо. Я есть твой бог.